Гостевой дом в Грузии, Степан-Цминда, поселок Орше. Горят и потрескивают дрова в камине. Красота. Так все хорошо обустроено. Такой красивый интерьер. Сразу тепло по всей комнате расходится. Повеселел. Отдыхаю. Бутылочка красивая. Пиво. Вот в рифму. Кому что попадет? Давай. Кому что попадет? Грузинское пиво и огонь. Это мое. Тепло. Желаю, чтобы все было так же хорошо. А кто-то взял себе маленькую бутылочку винца.